Сегодня вы узнаете о самых невероятных посадках самолетов в истории, а также увидите их, ведь они были засняты на камеру. Посмотрев этот выпуск до конца, вы узнаете, с чем иногда приходится сталкиваться пилотам и как они проявляют себя в, казалось бы, нерешаемых ситуациях. Birds. Whoa. Одна из самых невероятных аварийных посадок за всю историю авиации произошла 15 января 2009 года. В тот день авиалайнер Airbus A320-214 компании US Airways выполнял рейс по маршруту Нью-Йорк-Шарлотт-Сиэтл. На борту находилось 150 пассажиров и 5 членов экипажа. Первая стадия взлета прошла в целом неплохо, но всего через 1,5 минуты после взлета лайнер столкнулся со стадией канадских казарок. Некоторые птицы успели облететь самолет, но некоторые попали прямо в двигатели, в результате чего те отказали. Очевидно, что продолжать полет было невозможно, поэтому было принято решение немедленно сажать самолет. Командир воздушного судна Челси Салленбергер начал искать места на земле, куда можно было бы посадить самолет, но не найдя никаких вариантов, решил приводниться на реку Гудзон в Нью-Йорке. Маневр был крайне опасным. Как вы знаете, прыжок в воду даже с небольшой высоты брюхом вниз очень болезненный из-за поверхностного натяжения воды. А теперь представьте многотонный самолет, который двигается на большой скорости и садится на воду, фактически тоже брюхом вниз. Пилотам пришлось маневрировать и сажать воздушное судно с филигранной точностью, ведь если бы самолет немного наклонился и одно из его крыльев задело воду раньше фюзеляжа, то лайнер могло бы просто разорвать. К счастью, Салленбергер был опытным пилотом, он мастерски посадил лайнер на Гудзон, и хотя посадка была далеко не самой мягкой, все люди, находившиеся на борту, остались в живых. После посадки пассажиры и все члены экипажа вышли из самолета и встали на его крылья, где стали ждать прибытия спасателей. По количеству людей на борту этот рейс занимает первое место в истории приводнений, обошедшихся без жертв. Неудивительно, что этот инцидент прозвали чудом на Гудзоне, а командира судна и остальных членов экипажа признали национальными героями. Самолет можно посадить на брюхо не только на воду, но и на землю. Возможно ли в этом случае избежать катастрофы и спасти жизнь всем пассажирам и членам экипажа? Об этом вы узнаете из следующего пункта, в котором мы покажем одну из самых фантастических посадок в истории авиации. 1 ноября 2011 года в Варшаве произошла одна из самых известных авиационных аварий за последние несколько лет. Речь идет об авиалайнере Boeing 767-35DER от авиакомпании LOT, который выполнял плановый межконтинентальный рейс LO-16 по маршруту Ньюарк-Варшава. Всего через 30 минут после взлета на борту воздушного судна вышла из строя гидравлическая система. Несмотря на то, что пилотам нужно было лететь через весь Атлантический океан, они приняли решение не разворачиваться и не сажать самолет в США, а продолжить лететь до пункта назначения. Незадолго до посадки в аэропорту Варшавы из-за отказа гидравлики стойки шасси не выпустились. Пилотам нужно было срочно принимать решение, и они посчитали, что наилучшим вариантом будет посадить лайнер на брюхо. Перед этим они около часа кружили над Варшавой, сжигая лишнее топливо и облегчая самолет, чтобы он не взорвался при посадке. Сотрудники Варшавского аэропорта были предупреждены об инциденте. Аэропорт временно закрыли для взлета и посадки всех типов самолетов, а взлетно-посадочную полосу полили пеной, чтобы не произошло возгорания. Это было заснято на камеру. Видно, как Boeing заходит на посадку и производит контакт с полосой. Посадка была довольно жесткой, но очень грамотной. Боинг не развалился и не загорелся. Никто из 220 пассажиров не погиб и даже не пострадал. Впоследствии пилоты были представлены к награде. Ну а впереди вас ждут еще более невероятные, удивительные и фантастические посадки самолетов, поэтому обязательно оставайтесь с нами до конца выпуска, чтобы увидеть все из них. Как вы думаете, что случится с самолетом, у которого на высоте 8,5 километров закончилось топливо и остановились оба двигателя? Многие из вас скажут, что такому самолету и всем, кто на нем находится, конец, и в большинстве случаев произошло бы именно это. Но только не тогда, когда за штурвалом сидит опытный и хладнокровный пилот, способный разрешить даже такую невероятную проблему. Авиалайнер Boeing 767-233 авиакомпании Air Canada выполнял плановый рейс по маршруту Монреаль-Оттава-Эдмонтон. Перед
перевозя на борту 61 пассажира, а также 8 членов экипажа. На высоте 12 километров у самолета сломался топливный насос и остановился один из двигателей. Пилоты решили, что проблема решаема. Топливо еще какое-то время сможет поступать в двигатели самотеком под действием тяжести, а выполнить аварийную посадку на одном двигателе вполне реально. Они начали снижение, но на высоте 8500 метров у самолета отказал второй двигатель. Самолет остался без электроэнергии. Большинство приборов на панели погасло. В распоряжении пилотов остались только резервные приборы. Выполнение экстренной посадки многократно усложнилось. Повезло, что в тот день за штурвалом сидел командир воздушного судна Роберт Пирсон, который был не только опытным пилотом, но и опытным планеристом. Ему были знакомы техники планирования, которые не использовались при управлении обычными коммерческими самолетами. Пирсон планировал самолет до тех пор, пока не совершил успешную аварийную посадку на бывшем военном аэродроме Гимли, который ранее использовался Королевскими военно-воздушными силами Канады. Примечательно, что в тот день на аэродроме проводились гонки и было много зрителей. Пирсону лишь чудом удалось остановить самолет в 30 метрах от зрителей. В результате инцидента все 69 человек, находившиеся на борту, выжили. На аэродроме никто не пострадал, а инцидент вошел в историю авиации как планер Гимли. Как по мне, Роберт Пирсон проявил просто фантастическое мастерство и хладнокровие. Посадка вслепую. Как вы, возможно, знаете, самолеты конструируют таким образом, чтобы они не боялись грозы и выдерживали даже прямые попадания молний. Но есть для лайнеров кое-что пострашнее молний. Это град, который порой бывает для них разрушительным. 27 июля 2017 года самолет Airbus A320 вылетел из аэропорта Стамбула в город Эрджан, Северный Кипр. На высоте 1200 метров самолет попал в сильную грозу, которая накрыла Стамбул. Грозе сопутствовал жуткий град. По сообщениям пассажиров и пилотов, градины были размером с теннисный мяч. Градины изрядно побили самолет. Они разнесли нос воздушного судна, вывели из строя несколько систем лайнера и разбили стекло в кабине пилотов. Лететь в таких условиях было невозможно, поэтому командир воздушного судна принял решение вернуться в аэропорт Стамбула и зайти на экстренную посадку. Как вы понимаете, самолет он сажал практически вслепую. Александр Акопов ориентировался только на указания с земли. Вдобавок ему пришлось сильно накренить воздушное судно, чтобы ориентироваться через боковые окна. На ролике видно, что самолет садится на полосу под креном, однако сама посадка была успешной и даже довольно мягкой. Благодаря мастерству пилота никто из пассажиров и членов экипажа лайнера не пострадал. И еще одно чудо, которое произошло 10 лет спустя событий на Гудзоне. 15 августа 2019 года авиалайнер Airbus A321-211 выполнял плановый рейс по маршруту Москва-Симферополь. Инцидент произошел прямо во время взлета, когда авиалайнер столкнулся со стаей чаек. Здесь все довольно похоже на происшествие на Гудзоне. После столкновения с чайками у самолета отказал один из двигателей. Спустя несколько секунд сбой дала и вторая турбина. Командир воздушного судна принял решение экстренно сажать самолет на кукурузном поле, которое находилось прямо по курсу. Примерно через 3 минуты после взлета самолет совершил жесткую, но удачную посадку на поле. Во время посадки при скольжении по полю произошел отрыв правого двигателя, но несмотря на такую жесткую посадку, которая, к слову, была частично заснята из самолета одним из пассажиров, все люди, находившиеся на борту, выжили. Пилотам было присвоено звание Герой Российской Федерации. Остальные члены экипажа были награждены Орденом Мужества. Потрясающе сработано. Ну и напоследок расскажем вам о самой удивительной посадке самолета, с которым случилось кое-что пострашнее разбитых стекол и выведенных из строя двигателей. Многие люди не очень любят летать на самолетах. Большинство боится даже обычной турбулентности, от которой, как известно, авиакатастроф не бывает. А теперь представьте, каково было аэрофобам, которые летели на Боинге 737-297, у которого во время полета сорвало крышу. Это самый настоящий кошмар любого аэрофоба, да и любого человека в принципе. Инцидент произошел 28 апреля 1989 года, когда вышеупомянутый Боинг совершал рейс по маршруту Хила-Гонолулу. На борту находилось 89 пассажиров и 6 членов экипажа. Взлет и первая стадия полета прошли отлично, ничего не предвещало беды, но через 23 минуты после взлета у самолета внезапно сорвало крышу. 35 квадратных метров обшивки фюзеляжа просто отлетели от железной птицы. В результате первые 6 рядов салона бизнес-класса оказались под
открытым небом, в то время как самолет летел со скоростью 500 км в час. Пассажиры и стюардессы подвергались действию набегающего потока воздуха и кислородному голоданию. Сорвало и дверь кабины пилотов. Когда командир воздушного судна Роберт Шорнштаймер повернулся, чтобы посмотреть, что произошло, он увидел позади себя синее небо. К счастью, он сохранил хладнокровие и, будучи очень опытным пилотом, начал экстренное снижение. Примерно через 11 минут после срыва фюзеляжа самолет совершил удачную посадку. Согласно расследованию, все члены экипажа были признаны невиновными в случившемся, а все произошедшее списали на ненадежные конструкции самолета. Ну а в комменты напишите, боитесь ли вы летать на самолетах или нет, а также ставьте лайк и подписывайтесь, если вам было интересно.